Мама уже положила спать Пеппу и Джорджа. Завтра мы с вами отправимся в путешествие на морской пляж. Мы построим огромный замок из песка. А я буду купаться. Я тоже. Передавали, что погода завтра будет замечательная. Спокойной ночи, Пеппа. Спокойной ночи, Джордж. О, кажется, пошел снег. Наступило утро. Ух ты! Яркое солнышко! О, снежок! За ночь на город выпало очень много снега. Снег, мамочка! Снег, папочка! Снег, снег, снег! Что? Но мы же все равно поедем к морю, правда? Сначала мы посмотрим, много ли снега лежит на дорогах. Ой, а куда пропал наш папа? О, смотрите, снежный свин пришел! Я продрог. Говорящий снежный свин на белых ножках. О, нет, это папа! Бедный папа, скорее, мы тебя согреем. Мама, свинья, Пеппа и Джордж согревают папу, растирая его теплыми полотенцами. Мне уже легче. Ну, а теперь мы можем ехать на море. На дворе полно снега. Я сомневаюсь, что в сторону пляжа пойдет автобус. О, Автобус «Мисс Кролик» уже подъехал к дому Пеппы. Не может быть! Как же вы проедете по такому снегу? У меня отличный снегоочиститель. Снегоочиститель быстро убирает снег с дороги. привет всем! Привет, Пеппа! Все друзья Пеппы тоже сегодня едут к морю. Следующая остановка — пляж. Ура! Дядюшка Бык и его друзья разбрасывают песок. От него снег тает быстрее. Здравствуйте, мистер Бык. Здравствуйте, мисс Кролик. На это у нас ушла вся ночь. Но теперь, после наших усилий, дорога к морю для вас открыта. Чудесно! Мы все едем на пляж. Может, составите нам компанию? Нет, спасибо, мисс Кролик. У нас еще столько дорог осталось нечищенными. До свидания, дядя Бык! Пока! Желаю вам хорошо повеселиться. У мамы с папой сегодня выходной, и мы на пляже собрались толпой. Водичка, песок, и запретов больше нет, и мороженое ждет нас обед. Приехали, остановка пляж. Но весь пляж покрыт снегом. Похоже, море очень холодное. А я так мечтала сегодня искупаться. Так в чем же дело? Вода ведь еще не покрылась льдом. Вперед, девочки! Не пойму, чего же вы ждете? Я не пойду купаться, у меня до сих пор ножка болит. А у меня не прошел кашель. Тогда ты, мама свинья, вода замечательная. А вы уверены, что она замечательная? Конечно, море сегодня такое ласковое. Что ж, ладно. И мама свинья решила искупаться. Тебе холодно, мамочка? Должна заметить, что холодновато. Когда впервые заходишь в воду, всегда холодно. Двигайся и скорее согреешься, дорогая. Так и быть, послушаюсь. И мама свинья опрометью бросилась из воды. Я буду тебя вытирать. Пеппа, Джордж и папа свин согревают маму, растирая ее махровыми полотенцами. Мне уже полегче. Может, искупаешься, папа свин? Что-то сегодня не хочется. Кто-нибудь желает мороженого? Все любят есть мороженое, сидя на морском берегу. Я так хотела построить песчаный замок, а этот пляж взял и покрылся снегом. Мы можем построить снежный замок. Сначала мы наполним ведерко снегом. А теперь перевернем ведерко дном вверх. Нужно немножко по нему постучать. И вот, пожалуйста, снежный замок. Снежный замок! Я просто обожаю пляж. А я просто обожаю снег. А я все люблю. И снег, и пляж. Продюсер Фил Дэвис. Свинка Пеппа. Пиратский праздник Дэнни. Сегодня день рождения у пса Дэнни. Он устроил праздник. Йо-хо-хо! Все пришли переодетыми в пиратов. Йо-хо-хо! Пони Педро нарядился ковбоем. Иха! Привет вам, мои дорогие. Это дедушка Пес, переодетый пиратом. Привет, дедушка Пес!
Зови меня Пес Борода. Привет, пёс Борода! Кто из вас, лихих пиратов, тоскует по полным опасностей плаванием по соленым морям? Почему он так странно говорит? Это он по-пиратски. Если хотите сыграть в пиратскую игру, скажите «А». А это опасная игра. Нет, Педро. Дедушка Пес обещал мне, что игра будет совсем не опасной. Зато она увлекательная. Ну, кто хочет играть? Тогда вот наш план. Когда-то у меня была гора золота. Она была моей по праву. Но меня ограбил злобный капитан Боров. Что? Пиратскую речь иногда довольно трудно понимать. Капитан Боров забрал мое сокровище. Так знаете, что капитан Боров — это страшный пират. Кое-кто из вас мог слышать о нем, как о дедушке Свине. Игра в том, чтобы найти убежище капитана Борова и вернуть сокровище, и нас не должны поймать. Все очень рады, что сыграют в пиратскую игру. Алло, дедушка Свин, мы уже едем. Очень хорошо. Очень хорошо. Дедушка Свин и попугай Полли охраняют сокровища. Да будет черный галеон быстрым, и пусть ветер дует нам в спину. А что это значит? Бегом к кораблю. Осторожно, спасательные жилеты. На корабле дедушки Пса все должны быть в спасательных жилетах. Этот подлый пес Борода уже должен был приехать. Выпей чашечку чая, дедушка Свин. О, спасибо, бабушка Свинья. Наконец-то, готовы к плаванию? Мистер Пес Борода, мне очень нужно в туалет. И мне. И мне. И мне. И мне. И мне. Что же они так задерживаются? Алло, дедушка Пес, ты ведь сказал, что вы уже едете. Да, мы почти на месте. Понадобилось время, чтобы собрать команду. Отдать якорь! Полный вперед! Вот пираты мы, плывем по воле волн, сокровища найдем мы. Вперед, ура, вперед! Вижу землю! Детишки прибыли в сад дедушки Свина. Нам нужно забрать сокровища так, чтобы нас не поймали. Ура нашим пиратам! Тише, мама. Надеюсь, что поблизости нет коварных пиратов, которые хотят забрать мое прекрасное сокровище. Пеппа и ее друзья взяли монеты и их не поймали. Шоколадные монеты. Дети обожают шоколадные монеты. Ага, попался? А дедушку Пса поймали. Только попробуй забрать мое сокровище. Оно мое! Я выиграл его в честной борьбе. О, нет, не выиграл. О, нет, выиграл. Спасибо, капитан Боров и Пес Борода, за прекрасную пиратскую игру. О, не стоит благодарности. О, да, нам и самим понравилось. С днем рождения тебя, Дэнни! Это самый лучший пиратский праздник на свете! Утки плавают в своем пруду. Они очень довольны. А вот и Пеппа, Джордж, мама свинка и папа свин. Привет, утки! Утки хотят хлебушка. Простите, утки, сегодня у нас нет хлеба. У нас есть что-то поинтереснее. Пеппа принесла свой игрушечный кораблик. И Джордж принес свой игрушечный кораблик. Давай заведем кораблик, Джордж. Кораблик Джорджа заводной. Скорее, Джордж, запускай его, а то завод кончится. Джорджу нравится заводной кораблик. Мама, а заведи мой кораблик. А твой кораблик не заводится.
У Пеппы парусник. Он плавает из-за ветра. Мой кораблик плохой. Он не плавает. Просто сегодня нет ветра. Может, ему нужно помочь? Сейчас я подую посильнее, и он поплывет. Ура! Как быстро плавает! Пеппе нравится парусник. Это подружка Пеппы, овечка Сьюзи. Всем привет! Привет, Сьюзи! Мы запускаем кораблики. А у меня катер. Он заводной? Нет, на батарейках. Катер Сьюзи плавает на батарейках. У-у-у. Замечательный катер. Прости, уточка. Это щенок Дэнни и дедушка Пес. Всем привет! Привет, Привет, Дэнни. Дэнни! Дедушка сделал мне пароход. О! Ух ты, просто чудо. Как он плавает? Из-за пара нажимаем рычажок. Какой чудесный пароход. Это крольчиха Ребекка с мамой. Всем привет! Привет, Ребекка! Мы пускаем кораблики. Был у меня кораблик. У Ребекки нет кораблика. У меня есть идея. Не зря я взял с собой газету. Мне нужен один лист. Какого листа не жалко? Новости? Спорт? О, мода! Только не про моду. Ладно, возьмем про бизнес. Когда я был поросенком, то складывал газету вот так. Что делает папа Свин? И получался кораблик. Папа сделал бумажный кораблик. Спасибо, мистер Свин. Джордж хочет такой же. Ладно, обойдусь без спортивного листа. А можно мне тоже? И мне. Конечно. Папа Свин сделал кораблики для всех. Устроим гонки. Правильно, мама свинка. Будем дуть на кораблики со всей силы. Вдохните-ка поглубже. На старт. Внимание, дуй. А вот и победитель. У кого спортивный листок? Это кораблик Джорджа. Джордж победил. Люблю кораблики, особенно бумажные. Вот такие. И я! Всем пора домой. Все прекрасно провели время. Пока. Пока, уточки. До встречи. Уткам понравились кораблики, но они рады, что теперь могут спокойно поплавать в своем пруду.